Добрый день. Итак, напоминаю, что мы с вами ремонтируем Kia Sportage 2011 года выпуска с двигателем G4 KD. Мы разобрали в предыдущих сериях с вами блок, обнаружили, что поршня умерли, цилиндры задраны и провели гильзовку. Не видно с вами. Все 4 цилиндра были загильзованы. С вами также я вам показывал, что будет использован комплект оригинальных поршней. Вот они, наши красавчики, лежат. Будет использовано, в принципе, вкратце расскажу, не буду показывать. Вот новый прокладка головки блока цилиндра, будут заменены маслосъемные колпачки, будут заменены все прокладки двигателя, установлены новые болты. Все-таки рекомендуем вам всем, если занимаетесь, меняйте болты всегда, когда снимаете голову, особенно на пробегах, уже когда сотню отбежала. Поэтому сейчас мы плавно производим установку кривошипно-шатунного механизма. Когда наш низ будет собран без головы, я вам покажу уже, когда будем выставлять цепи, нижние, все покажем, расскажем, с каким моментом тянется голова, в каких этапах. В принципе, это основное, что на этой машине происходит. Остальное все планово, как разбирали, так и собираем. Итак, мы с вами продолжаем собирать двигатель G4 KD. Смотрите, используем, сейчас идет процесс сборки поршней, используем обычную обжимку и колечки. 2 компрессионных и 1 маслосъемное. Верхняя компрессия, нижняя маслосъемная. Произведем установку в блок, притянем голову и, надеюсь, к вечеру запустим. Ну что, мы собрали двигатель. Не стали показывать вам установку цепей ГРМ, потому что там все просто, и можно найти данное видео у нас на портале, где выставляются метки. Обещал вам рассказать, что, допустим, головка блока цилиндров притягивается в 3 этапа. Первый этап вы ставите 34 ньютона-метра и потом 2 раза докручиваете по 90 градусов. Коренные подшипники вы притягиваете на 30 ньютонных метров и потом докручиваете на 123 градуса. Шатунные подшипники вы притягиваете на 20 ньютонометров и потом доворачиваете на 90 градусов. В принципе, двигатель довольно-таки простой, и никаких там специфических моментов нет. Просто собираете в обратном порядке, как разбирали. Ничего нету. Используйте всегда новые прокладки, комплектующие лучше брать оригинальные, чтобы потом не было претензий. Коробку уже мы пристегнули. И через некоторое время начнем установку нашего двигателя. И будем пускать, смотреть, чем закончилось. Да, единственный момент. 2-литровые двигатели КДшки идут со стаканчиками регулировочными. Это мы в начале видео рассказывали. И не забудьте промерить зазоры. И пока голова снята, в процессе замены маслосъемных колпачков можно в некотором роде сыграть на расстоянии, попробовать его отрегулировать. Либо притереть клапан, либо же можно подсточить чуть-чуть верхнюю поверхность. Но, конечно, желательно ставить стаканы, какие нужны, но если вдруг у вас нет, то можно и так сыграть. Всем удачи, скоро увидимся, когда будем ставить двигатель. Ну что, мы с вами собрали двигатель, его установили, не показывали, потому что, в принципе, ничего сложного. Двигатель установлен, все навесное. Андрей, запускайте. Не знаю, слышно вам или нет, двигатель работает как новый. На данный момент все жидкости залиты, компрессор кондиционера заправлен, все собрано. Машину мы выгоняем из цеха, она где-то примерно часов 5 поработает на холостых ходах и будем отдавать клиенту. Он будет ее обкатывать, через 1500 поменяет масло и, как я надеюсь, будет наслаждаться ездой. Приезжайте к нам, до свидания.